Я приехала на Жанне, иду по своему любимому маршруту. Сегодня просто фантастически тепло. Хочу сообщить, что у нас 5 января. Вот, 5 января в лесу, и посмотрите, какая теплынь. Зеленая трава растет. Зеленая трава в прямом смысле этого слова. Вот такая травка-муравка. Я, конечно, экипировалась по такому походному зимнему варианту. Взяла свою лыжную куртку. Вот, в теплых штанах довольно. В таких вот теплых ботах с мехом кожаных. Но тут это совершенно... не то чтобы не нужно, но можно было бы одеться полегче, так как очень тепло, просто классно. Поют птицы, я вот уже разделась. И, честно говоря, может, даже сняла бы с себя и свитерок, осталась бы в водолазке, если бы я ее одела. А вот такая зима у нас бывает на Черноморском побережье, в Геленджике. Жарко, даже 5 января. Так что добро пожаловать к нам, кто хочет отдохнуть. Тут можно отдохнуть в любое время года. Вот. Такая вот тут красотища всюду. Итак, мы на дольменах. Вот наши прекрасные дольмены, которые заросшие мхом все. Заросшие, я бы сказала, весенним мхом. Но мох не весенний, друзья, а зимний, январский мох. Что самое странное, да? Так. Тишина, красота в лесу. Такие вот зимние горы. А вот там вдалеке поднимается дымок. Ущелье поднимается. Это как раз наша конечная точка пути. А там лесное кафе и костерок. В лесу многолюдно, несмотря на зиму, много туристов. Всем нравится наш лес. О, Господи, кто-то так мох вырвал. Такой мох пушистый, красивый. Так, тут... Вот зеленая поляна, совершенно реальная, январская. Вот зеленая травка. Да-да. Так что вот такая у нас в январе погодушка. И желтые листья, и зеленая травка. И птицы поют. Хочешь прыгай? Прыгай, да? Да. И вот видишь, там спускается как-то.
одна из самых лучших точек для съемок водопада. Это вот отсюда, где я была. Так, я сейчас постараюсь спуститься к ним. Самое ценное, конечно, что сейчас мало людей. Не то что летом. Можно порадоваться водопадом, когда немноголюдно. Звук-то как. Замечательная лесенка, по которой можно спуститься к водопадам. Сейчас я и сделаю это. Какая красота! А главное, почти никого нету. Просто чудо! Чистейшая вода!
обратно по нашей лесенке чудесной. И мы продолжаем наш путь до лесного кафе.